Вот дебил. Что, привет всем любителям охоты. 5 утра, суббота. Значит, пришло время выйти нам на охоту. Я сегодня не один, я сегодня с отцом пойду. Ходовая охота. Опять пойдем вдоль речки. Будем смотреть, может быть, поднимем утку. А может быть, и не поднимем. Как получится. Посмотрим. Стой, Замит. Хватит, давай. Что хочешь? Заниматься. Самое важное. Ну что, пойдем? Куда? Вниз туда, куда? Туда вверх. Вообще-то вниз. Ты по этой стороне пойдем? Да. Ну не знаю, как мне все равно. Ты уток так сильно прыгал? Да. Сильно? Ну нет, сапог это. Хватило сапога. Длинные сапога хватило, чтобы не утонуть. Или давай я пойду на ту сторону. Ну, давай. А? Да пошатывай, если что. Есть чай? Должен быть. Чуть-чуть, капля одна. На, ти-ти-ти, хватит свою хуйню занять. Фонтан надежды. Здесь пойдешь или вон там? Ну пойдем, может получится что-нибудь есть, не? Ну куда ж лучше тебе пойти? Я хуй знает. Так, это гнилое. Но меня не облакает. Так. Бля, дед, я сейчас наебнусь. Ой. Ну тут останет его. Изи. Ну где вы, суки? Далековато. Аккуратненько. Давай, ой-ой. Оп. Делай. Не-не, ну не остановись, делай как я. Эй, посмотри на меня. Делай как я. Отдай сапог. Замочил? Ага.
Не, не замочил. А, мокрый так. Я все время за тобой шел, да? А сейчас вот взял дурак наверх поднял. Сейчас ты, если я за тобой шел, я хоть по ним бы хоть 4 на 1 выезжал. Паука. Я не вижу. Ну да. Может, ты не промазал, у меня. Не вижу за дробь, ёпки. Она уже дробит, когда метров 20. А там уже было, ёпки. Короче, все есть. И косули, и утки. Ну просто плохи, блядь.